Однокомнатная прекрасная квартира в Батуми с видом на парк, Новый бульвар и море. 38 метров квадратных с двумя выходами на балкон. Есть двуспальная кровать размещена в квартире, кондиционер, телевизор, двухспальный диван. Здесь кухонная зона, стиральная машина, коридорный шкаф раздвижной, встроенный, Wi-Fi роутер, интернет есть индивидуально в апартаменте, санузел с душевой кабиной, бойлер, постоянно горячая вода, полотенцесушитель. Вот такая прекрасная квартира в шаговой доступности к морю и парку Новый бульвар. Заметьте, что рядом стоящее здание очень дорогая инфраструктура. Вот здесь Metro City, Orby Beach Tower. Metro City квадратный метр $2800 без ремонта. У нас цена очень-очень доступная, можно сказать, по сравнению смешная. Звоните, жду ваших звонков. Плюс 995 591 517 673. Апартаменты от Метро Плюс.